Видеть во сне камин означает, что в вашей жизни случится что-то очень неприятное. Вы получите слишком поспешное сообщение о болезни. Спускаться вниз по дымоходу сулит печаль. Видеть камин, заросший плющом или виноградной лозой, предвещает счастье, ожидающее вас после печали или утраты родственников. Видеть огонь, горящий в камине, значит, что для вас наступает что-то очень хорошее. Прятаться у камина, горе и сомнения посетят вас, дела расстроятся. Для молодой женщины видеть во сне, что она спускается вниз по дымоходу, предвещает, что она совершит нечто неуместное, нарушающее правила приличия, чем вызовет ужас окружающих. Взбираться же вверх говорит о том, что ей удастся избежать какой-то беды, уготованной ей. Если вам снится, что вы видите подставку для дров в камине, то это знак ваших будущих добрых отношений с друзьями. Заглянуть во сне в пустой камин без огня и дров предвещает различные горести.